Обратился заказчик. Странные для меня задачи. Как он вообще принял монтаж кухни, не понимаю. Смонтировали кухню, но фасад посудомойки не открывается полностью. Прибыв на заказ, я убедился в том, что фасад действительно открывается на 45 градусов. Ох уж эти горе-мастера. Демонтируем фасад, настраиваем высоту посудомойки, закрепляю к торцам корпусов, выставляю крепежи на нужные размеры, они уже все в голове. Закрепляю, одеваю фасад, проверяю, что зазоры четкие и высота фасадов соответствует остальным по всей кухне. Открываю посудомойку, 90 градусов, вот и конечный результат. Прошу принять работу и мчу на другой заказ.